Сидни Герберт Аллард был талантливым инженером и настоящим энтузиастом автоспорта. Вместе со своей командой из Южного Лондона в 30-х годах 20 века он построил большое количество гоночных автомобилей, большинство из которых оснащались феноменально успешной V-образной восьмеркой Ford Flathead. Результаты различных испытаний и спринтов на деле доказывали, насколько быстрыми были его творения. Владельцы побежденных Альфа-Ромео и Бугатти неодобрительно относились к этим легким конструкциям с детройтским двигателем, но из гонки в гонку Сидни и его клиенты были непобедимы. А началось все с того, что для участия в гонках по грунтовым дорогам был приобретен командный автомобиль Ford с V-образной восьмеркой, в котором Аллард разглядел невероятный потенциал. Уже в начале 1936 года в качестве основы он купил поврежденный в аварии Ford Model 48 купе, у которого укоротил и усилил шасси. Сохранив стандартную подвеску, тормоза и колеса Ford, он приспособил заднюю часть кузова и рулевой механизм от Bugatti Grand Prix. Этот вошедший в историю болид с регистрационным знаком CLK-5 стал настоящей сенсацией. Спустя пару лет Аллард построил еще один автомобиль, теперь для себя лично. Дебют был запланирован на гонку в Лондон-Глостер 3 декабря 1938 года. Неокрашенный для снижения веса, автомобиль с регистрационным знаком FGP-750 щеголял своим алюминиевым кузовом от ателье Эббот. За рулем сидел гонщик Мартин Сомс, и новая машина вызвала настоящий ажиотаж, появившись на парковке отеля «Анкор» в Шепертоне. Вместе с Гаем Уорбертоном на CLK-5 они в прямом смысле слова доминировали на соревнованиях, штурмуя все дисциплины. Единственные из всех участников, получив чистые зачеты. В итоге спорткар, получивший прозвище Тейлвегер, до конца сезона завоевал главные награды 7 раз подряд. А вместе с третьим болидом с регистрационным знаком FGF-290 под управлением Кена Хатчинсона им удалось завоевать 10 командных призов. Всегда находясь в поиске большей мощности, Сид и его команда постоянно совершенствовали FGP-750. С помощью улучшенного выпускного коллектора и настройкам карбюратора удалось повысить характеристики. После этого с весны 1939-го Аллард повторил успехи на гонках в Прескотте и Уэзербери. Сидни одержал победу в своем классе и даже установил рекорд скорости среди спортивных автомобилей, но уже в июне он решил полностью перестроить Тейлвегер. Блок был расточен, и установлена пара карбюраторов Стромберг. Эксперименты привели к тому, что ему удалось показать динамику разгона до 60 миль в час за 8 секунд и максимальную скорость поразительные 105 миль в час. До наступления Второй мировой войны Аллард успел построить 12 автомобилей, в том числе 3 с двигателем V12 от Lincoln Zephyr. Во время Второй мировой войны он получил правительственный контракт и управлял мастерской по ремонту военных автомобилей на базе Ford, и к 1945 году на его складах скопилось большое количество запчастей этой марки. Теперь Сидни Аллард был полон надежд вернуться к ранней деятельности по постройке спортивных автомобилей. Первым шагом на пути к его цели стало основание небольшого предприятия в Южном Лондоне под названием Allard Motor Company. И здесь давайте попробуем подробнее разобраться в продукции вновь образованной компании, которая за свою короткую жизнь выпустила относительно небольшое количество машин, оказавшиеся очень важными для автомобильной истории. Первая модель в линейке компании – двухместный родстер Allard K1, предназначавшийся для покупателей, которые хотели получить автомобиль, способный в равной степени чувствовать себя как рыба в воде, как на дорогах общего пользования, так и на треке. Концепция повторяла раннюю схему – британское шасси и американские силовые агрегаты. K1 оснащался V-образными восьмерками Ford или более мощными Mercury, кстати, взятые из тех самых запасов, о которых упоминалось выше. Несмотря на все плюсы, K1 был не очень удобен для путешествий. Единственное место для хранения вещей было расположено за сиденьями, однако пространство было ограничено, да и к тому же труднодоступно. А при поднятом верхе и установленных боковых шторках человеку даже с намеками на приступы клаустрофобии находиться в салоне было противопоказано. К сожалению, K1 не принес тех продаж, на которые рассчитывала компания.
С ноября 46 по апрель 50 года было построено 159 единиц, из которых 32 были проданы в виде шасси. Сегодня известно о существовании по меньшей мере 57 таких автомобилей. В 50-м был представлен преемник K2, но о нем чуть позже. Как раз для того, чтобы исправить все недостатки модели K1, в линейку Allard в том же 46-м добавили четырехместный L-Type. Длина колесной базы была удлинена, за счет чего удалось добавить два дополнительных места. Во всех остальных конструктивных моментах модель была идентична K1. За 5 лет производства было построено 193 единицы. Для того, чтобы чувствовать себя еще более комфортно, Allard предложил третью модель M-Type, по сути представляющую собой кузов дропхед-купе. Это был все тот же четырехместный L-Type, но с более широкой задней колеей, 58 дюймов против 52. А еще, в отличие от L-Type, где в случае непогоды предлагался простой чехол, закрывающий все места за исключением водительского, здесь в любой момент можно было воспользоваться брезентовым верхом, что сделало серию M самой популярной моделью компании. В 1948 представили вариант с жесткой крышей. Каплевидные передние крылья со встроенными фарами, изогнутая линия крыши и задние крылья, закрывающие колесные арки, привлекали внимание и отсылали к некоторым элементам дизайна Bugatti, Chaperon и Figoni-Falaschi. Таких машин было построено всего 3 единицы. Всего же за период с 46 по 50 годы общее количество M-Type составило 499 штук. Сиднею не давала покоя идея постройки настоящих гоночных автомобилей, как он это успешно делал в 30-х годах, поэтому в дополнение к стандартным моделям в 46-м он решил в ограниченном количестве предложить энтузиастам специальную версию двухместного спорткара. Как бы это странно ни звучало, но Allard не хотел рекламировать этот проект, так как по каким-то причинам считал, что он привлек бы слишком много ненужного внимания и мог навредить продажам стандартного модельного ряда. Шасси обычного родстера было укорочено, он получил более высокий дорожный просвет и быстросъемные передние крылья, а в качестве силовой установки двигатель Mercury. Спорткар получил индекс J1, и о нем действительно не упоминалось в прессе того периода, но позже в нескольких статьях появились ссылки на их существование. В итоге было выпущено всего 13 единиц, примерно столько и рассчитывал Сидней построить перед началом производства. В 1949-м Сидней Allard решился на эксперимент. Вместо американского мотора он поставил на одно из шасси V-образную восьмерку с воздушным охлаждением австрийского производителя Steyr. На этом спорткаре с трехступенчатой коробкой передач Ford с близким передаточным числом в том же году он выиграл чемпионат Великобритании по подъему на холм. Гражданские модели компании обеспечили доход, позволивший Сиднею Алларду вывести разработки гоночных автомобилей на другой уровень. Теперь серию J-Type не стали скрывать, и вторая итерация, появившаяся в 49-м, должна была сыграть важную роль в укреплении репутации молодой компании на различных мировых соревнованиях. Главная идея по-прежнему заключалась в большом и мощном двигателе на простом и легком шасси, а снаружи образ довершал такой же простой двухместный кузов в довоенном стиле. Это были дорожные спортивные машины, способные выехать на трек с реальными шансами на победу. И Allard подоспел со своей идеей как раз вовремя, поскольку зарождающаяся американская гоночная сцена только-только набирала обороты, и клиенты жаждали конкурентоспособных спортивных автомобилей. Для улучшения управляемости на высоких скоростях передняя независимая подвеска представляла собой конструкцию с двумя раздельными полуосями, разработанную инженером Лесли Баллами. На задней оси устанавливался мост Дадион. Крутящий момент передавался на задние колеса через проверенную фордовскую трехступенчатую коробку передач. Несмотря на отсутствие дисковых тормозов, барабанные Альфин
довольно эффективно замедляли легкую машину. Определив для себя американский рынок как приоритетный, в качестве налоговой уловки шасси J2 без двигателей и коробок передач отправлялись за океан, где местные дилеры устанавливали на них силовой агрегат, предпочтительный для клиента. Знакомство Сиднея Алларда и Зоры Аркуса Дантова, одного из создателей будущего корвета, привело к тому, что последний предложил свою собственную доработку для фордовского двигателя в виде головки блока Ардан – Аркус Дантов. Вопрос Алларда, как увеличить отдачу стандартного мотора, оказался решен, а Аркус Дантов, стремившийся стать гонщиком, убедил Алларда нанять его. Помимо уже привычных нам имен, таких как Ford и Mercury, теперь можно было заказать такие силовые агрегаты, как Cadillac или Lincoln. Как показало время, самым ходовым и в то же время самым мощным среди них оказался силовой агрегат Cadillac, выдававший 160 лошадиных сил. Аллард и Cadillac стали доминировать в гонках в начале 50-х годов, побеждая на таких легендарных трассах, как Уоткинс Гlen, Бриджхэмптон и Элкхарт Лейк. При этом они нередко сражались за победу с такими грандами, как Ягуар, Каннингем и Феррари. По сути, концепция Алларда продолжала развивать концепцию традиционной британской инженерии, замешанной на американской мощности, и в итоге оказалась предвестником AC Кобры Кэрролла Шелби. Действительно, в начале 50-х годов Шелби сам лично участвовал на J2 в соревнованиях SCCA. А Сидни Аллард и Том Коул-младший в 50-м году заняли на нем 3-е место в абсолютном зачете и 1-е в своем классе в Лимане. И это при том, что к концу гонки в трансмиссии осталась только высшая передача. Более поздняя модель J2X получила изменения в конструкции для улучшения управляемости. Это коснулось рычагов передней подвески и удлинения переднего свеса, а за счет увеличения длины рамы на 6 дюймов двигатель сдвинули вперед, благодаря чему увеличилось пространство салона. Большинство из них оснащались двигателями Chrysler Hemi или Cadillac, с которых удавалось снять до 230 лошадиных сил. Всего за период с 49 по 54 годы было построено 94 единицы модели J2 и 71 J2X. Самым дорогим за последние годы стал экземпляр J2X 52 года, на котором выступал сам Кэрролл Шелби. Он был продан в августе 2022 на аукционе Сотбис в Монтерее за $626 тысяч. И это при том, что в среднем цены на подобные модели в хорошем состоянии в 2 раза меньше. Кстати, Сидни Аллард рассматривал возможность обновления кузова J2X, когда в 1952-м Международная федерация автоспорта объявила отдельно установленные крылья вне закона. Таким образом, вопрос был ускорен, и в результате чего на свет появился обтекаемый кузов, который был изготовлен из алюминия. Новая модель получила имя J2X Le Mans и предлагалась по более высокой цене, чем стандартный J2X. Очередным витком развития J2 стала модель JR, нацеленная на выступление в Лимане 1953 года. Решенная в стиле Jaguar C-Type, она получила более длинные передние и задние свесы с нарочито выпирающими передними фарами. Под капотом разместился двигатель Cadillac. 2 образца нового творения Алларда выстроились в Лимане в 1953 году. Сам Сидни с Филиппом Паркером должен был стартовать на машине с номером шасси JR3402, у которой на свободных заездах вышел из строя двигатель. Среди клиентов Алларда числилось несколько высокопоставленных чиновников США, в том числе служащих ВВС, и он даже использовал некоторые британские базы ВВС США для высокоскоростных испытаний JR. Так и получилось, что запасной двигатель прибыл вовремя к началу гонки, благодаря быстрой его доставке самолетом на аэродром вблизи Лимана.
Однако лидерство Сиднея продлилось недолго и закончилось к 4-му кругу из-за проблем с трансмиссией. Второй болид под управлением Зоры Аркус Дантова и Рэя Мерика продержался дольше. Однако и на этой машине двигатель заглох на прямой Мулсейн. Интересный факт, что Аркус Дантов вызвал гнев своих боссов из General Motors, участвуя в гонках за Аллард. Однако ему удалось погасить конфликт, пояснив, что свое участие он использовал как возможность изнутри оценить, как устроена одна из самых статусных гонок, дабы в будущем составить серьезную конкуренцию со стороны GM. К сожалению, JR так и не смог победить в Лимане, однако 7 построенных экземпляров в настоящее время ценятся так же, как и другие более успешные участники этой знаменитой гонки. Сын и внуки Сидни Алларда, Алан, Ллойд и Гэвин, в 2010-х решили создать еще один экземпляр гоночного автомобиля с номером шасси JR3408. В проекте участвовал даже Дадли Хьюм, который разработал и спроектировал оригинальный JR, а на момент старта проекта ему было более 90 лет. Он использовал в своей работе оригинальные чертежи. Кстати, это один из тех редких случаев, когда возрождением марки занимаются не сторонние энтузиасты, а потомки основателя. И статус семейного бизнеса делает этот процесс еще более привлекательным. На текущий момент построен один экземпляр, который был закончен к концу 2020 года. В том же году, в октябре, он выставлялся на аукцион Сотбис, однако не был продан. Лишь только год спустя на аукционе Silverstone он ушел с молотка почти за 147 тысяч фунтов, примерно 197 тысяч долларов. Вернемся к стандартным моделям компании. Как уже упоминалось ранее, в 50-м был представлен преемник модели K1 – K2. В целом конструкция осталась без изменений, но управляемость удалось улучшить за счет витых пружин, заменивших рессоры на передней оси. Внешне новинка отличалась от предшественника пятиугольной решеткой радиатора в стиле J2 и фирменными овальными воздуховодами на боковинах капота. Сердцем оставался надежный двигатель Ford, а в качестве опции предлагались агрегаты Cadillac или Chrysler. Большинство автомобилей все-таки использовали двигатель Ford, поскольку он был неприхотливым и легко настраивался, обеспечивая более чем достаточную мощность. K2 оказался популярен среди американской публики, хотя и продавался в меньшем количестве, чем его предшественник. В конечном итоге с 1950 по 1952 годы было построено 119 автомобилей. В конце 1952-го представили модель K3, у которой теперь был современный аэродинамический кузов с полноценной защитой от непогоды в виде мягкого брезентового верха. Моторы остались те же, что и на модели K2. С 1952 по 1954 годы построили 63 автомобиля, и большинство из них осели в Штатах. В 1949 в модельную линейку добавили новый индекс P1. Это оказался первый в истории компании двухдверный седан, но использующий проверенную годами схему – британское шасси с американскими моторами Ford и Mercury. Правда, задняя подвеска была упрощена, и вместо моста Додион применялась более простая конструкция. P1 оказался самым массовым среди всех моделей Allard, и до 1953 года было выпущено 557 единиц. В 1951-м Allard расширяет серию, построив универсал в так называемом американском стиле Woody. Шестиместный Allard P2 Safari получил мост Додион сзади, рулевой механизм Marls и 12-дюймовые барабанные тормоза Lockheed. На выбор предлагались два силовых агрегата Ford и Cadillac, каждый из которых шел в сочетании все с той же проверенной коробкой передач Ford. Safari представлял собой роскошный и стильный универсал ручной сборки с просторным и вместительным салоном и с кузовными панелями из полированного дерева. Считается, что было построено всего 13 единиц, из которых в настоящий момент сохранилось только 5. В 1952-м Сидни Аллард, Том Луш и Гай Уорбертон одержали победу в ралли Монте-Карло на автомобиле Allard P1.
честь этой победы ограниченным тиражом была выпущена модель P2 с приставкой Монте-Карло. Для повышения характеристик применялись двигатели с большей производительностью. Это были Ford Ardan, Cadillac и Lincoln. Внешне модель можно было узнать по передней части, выполненной в стиле P2 Safari, с уменьшенными сотами решеток радиатора, чтобы снег не забивал воздуховоды. А в качестве опции дополнительно установили отопитель и устройство, позволяющее избавиться от запотевания стекол. Правда, таких машин было выпущено всего 11 штук, а до наших дней сохранилось всего 7. Продолжением успешной серии М, производство которой окончилось в 50-м, стала новая модель М2, дебютировавшая в 51-м. По сути, она представляла собой тот же P1, но в виде кузова с открытым верхом, дропхед-купе. Только спереди он больше напоминал P2 Safari. Но конструкция передней части оказалась настолько спорной, что на заводе модель получила негласное прозвище «Кит». Дело в том, что крылья, бампер, фары, решетка радиатора и верхняя часть капота представляли собой единый монолит. А доступ к моторному отсеку осуществлялся с помощью гидравлического домкрата, поднимавшего всю эту нелепую конструкцию. Она оказалась настолько громоздкой и сложной в производстве, что буквально в ближайшее время пришлось заменить ее на более традиционные элементы. Было построено всего 7 автомобилей, и известно только об одном единственном, уцелевшем до наших дней. Интересный факт, что в 1953-м второй по счету построенный М2 с номером шасси 2000 под управлением Рэя Нилли дошел до финиша в соревновании Redex Reliability, гонки длиной 6500 миль по пересеченной местности Австралии. Состязание было настолько сложным, что престижной считалась не только победа, но даже сам факт того, что автомобиль, пройдя все испытания, сумеет добраться до финиша. Модель с измененной передней частью получила индекс M2X. Впервые она была продемонстрирована в ноябре 1951 года. Ее судьба оказалась более радужной, но назвать автомобиль массовым все равно не получится. С ноября 1951 по сентябрь 1952 на свет появилось всего 25 автомобилей. Сегодня известно лишь только о 4 выживших машинах. И без того небольшой спрос на автомобили в линейке Allard, немалую роль в котором играла высокая цена, заставляет Сидней задуматься о новом пути развития бизнеса. В 1952-м представлена новая модель Palm Beach, внешне напоминающая К3 с таким же аэродинамическим спортивным двухместным кузовом. Но основное отличие таится под капотом. Новинка оснащается двигателями британского отделения Ford, рядными 4-цилиндровыми Ford Consul или 6-цилиндровыми Ford Zephyr, а один из них даже получил V-образную восьмерку Dodge Red Ram. С 1952 по 1955 годы было построено 84 единицы, а затем его сменило второе поколение с ярким спортивным дизайном. Учитывая факт, что покупатели чаще выбирали двигатель Ford Zephyr, решено было оставить именно его, добавив к нему ягуаровскую шестерку. К сожалению, компания вступила в фазу, когда ей было сложно конкурировать с более современными спортивными автомобилями таких марок, как, например, Jaguar, Triumph или MG, и продажи неуклонно падали вниз. Обновленный Palm Beach предлагался клиентам вплоть до 1958-го, однако на свет появилось всего только 8 машин, 2 из которых были Gran Turismo с жесткой крышей. Один из них с двигателем Jaguar был личным автомобилем Сидни Алларда. Второй был заказан американским клиентом с двигателем Chrysler и автоматической коробкой передач. По неподтвержденным данным, он использовал ее для участия в местных гонках. Кстати, версия с двигателем Chrysler до сих пор участвует в исторических соревнованиях на территории Соединенных Штатов.
Учитывая непростое финансовое положение, Сидни Аллард не сдавался и одновременно с обновлением Палм-Бич взялся за проект, идущий вразрез с тем, чем он занимался на протяжении всей своей жизни. Трехколесный мини-автомобиль «Клиппер» с кузовом из стекловолокна был разработан Дэвидом Готлибом из Power Drive, а компания Allard получила контракт на изготовление 2 прототипов. «Клиппер» прошел испытания в сравнении с 2 другими трехколесными автомобилями британского производства – Bond и AC Petit, после чего было принято решение наладить серийное производство. Однако проблемы с изготовлением кузова вызывали серьезные задержки, и вкупе со спорной конструкцией привода привели к тому, что проект был отменен. Различные исторические источники противоречат друг другу, но считается, что всего было построено либо 5, либо 20 таких автомобилей. После всех вышеупомянутых событий к 1958 году фирма окончательно погрязла в убытках, и вопрос о ликвидации предприятия был очевиден. Однако отдадим должное энтузиазму Сидни Алларда, который не мог не удивлять. Несмотря на неудачи, он продолжал реализовывать свои идеи в отношении спортивных автомобилей. В 1958-м для спринтерских гонок он построил полноприводный болид с 2 двигателями Штейр, расположенными бок о бок, и 2 коробками передач. Это оказалась оригинальная, но очень сложная конструкция. На испытаниях скорости в Брайтоне в 1958-м автомобиль не завелся даже после его буксировки по трассе. Несколько дней спустя, когда проблемы с запуском были решены, автомобиль успешно запустили в тестовой сессии на трассе Silverstone Club. Найти какую-то информацию о том, чем закончились заезды и смог ли автомобиль чем-то удивить, не удалось. Не перестал Аллард экспериментировать и с американскими двигателями. В 1961 он построил первый британский драгстер, оснащавшийся V-образной восьмеркой Chrysler объемом 5,8 литра с компрессором. Автомобиль был продемонстрирован на трассах в Brands Hatch и Silverstone, но испытания показали, что он имеет множество механических недостатков. Однако на презентации в Silverstone в 1964-м, управляя им лично, он ошеломил своим шумом и зрелищностью всю автомобильную прессу Великобритании. Это ознаменовало рождение британского дрэг-рейсинга, а Сидни Аллард стал его основателем. Впоследствии он принимал участие в разработке различных драгстеров и проводил драг-фестивали, а также учредил британскую ассоциацию дрэг-рейсинга, став ее президентом. Также в 60-х Аллард разработал модифицированную версию Ford Anglia, названную Allardette, которая была выпущена в достаточном количестве, чтобы быть homologированной для участия в международных ралли. Allardette не был самой быстрой машиной, но он оказался очень надежным. В 63-м сезон начался с победы Сидни Алларда в своем классе на ралли Монте-Карло, а его сын Алан стал вторым. На ралли Сафари в Африке Англия заняла 2-е место из 7 финишировавших. Сидни Аллард ушел из жизни 12 апреля 1966 года, оставив после себя очень важный след в мировой автомобильной и спортивной индустрии. В конце 80-х конструктор Формулы-1 Крис Хамберстоун приобрел права на торговую марку Allard с целью вернуть ее для участия в гонках на выносливость в группе С. В результате на свет появилось весьма причудливое создание в виде модифицированного Lexus LS 400, попытки заинтересовать Toyota проектом гоночного автомобиля. Изменения, кстати, были невелики. Переработанная передняя и задняя часть, а в салоне двухцветная кожа с тиснением в виде молнии на спинках сидений. Силовой агрегат остался стандартным – 4-литровая V-образная восьмерка.
Первоначально Toyota даже проявила интерес, однако по каким-то причинам альянс так и не сложился. Всего было построено 3 прототипа Allard P4. Однако с помощью ресурсов известной гоночной команды Уолтера Бруна, Brun Technics, и дизайнера Джона Илли, Хамберстоуну все-таки удалось построить гоночный прототип J2XC. Несмотря на 3,5-литровый мотор Cosworth, автомобиль так и не смог реализовать свой потенциал ни в одной из немногочисленных гонок, в которых ему удалось принять участие. Вот мы и добрались до сегодняшнего главного героя выпуска. Этот зеленый сафари с двигателем Cadillac объемом 5,4 литра в январе 1953 года отправился к некоему джентльмену, имя которого история умалчивает, проживающему в Вулверхэмптоне. Через 6 месяцев он продал его другому владельцу. Какой-то подробной информации об истории этого уникального автомобиля нет, однако известно, что в 80-х годах он пережил длительную по времени и тщательную реставрацию, после которой его цвет сменился на бронзовый оттенок. Правда, спустя некоторое время очередной хозяин вернул ему традиционный цвет British Racing Green. В последнее время Safari был частью большой коллекции, экспонаты которой практически никогда не передвигались. И вот 20 мая 2023 автомобиль выставляется на продажу на аукционе Silverstone. Предполагается, что за него смогут выручить 35-45 тысяч фунтов, примерно 43-56 тысяч долларов. Стоит упомянуть, что он не в первый раз выставляется на торги. Почти 3 года назад, в августе 2020-го, на том же аукционе Silverstone первая попытка оказалась безуспешной. Посмотрим, чем закончатся торги на этот раз. А на сегодня это все. Спасибо, что листаете авторхивы. До встречи.